Ваш. Добрый день, уважаемые депутаты. Потом а будет... Послушайте, на сегодняшний спросили, Баланс предприятия находится в 8 кателях, мощностью порядка 79 якорей в час, которые дают тепло да, для администрации 8 кателях 10 школ, дошкольных закладов 5 или 8. Находится также 9 распределительных теплопунктов и в э, структурном измерении общей протяженности тепла раз находится 32 Значит, на сегодняшний день, согласно решению э, Выгодного комитета Московской и Минской Рады, э, с 31.03.2016 года был закончен отпаленный период, были обработаны мероприятия. Несмотря на то, и по которому значит, сейчас и движутся наше э, предприятие. Значит, на той неделе э, мы прошли э, межрегиональную проверку, э, которая у нас работала практически неделю. Это э, нас, нас, проверяли как бы под руку предприятия нашего семьи, то есть были представители Дэшпромна для Дроги, Запорожья. Харькова, которая, комиссия, которая работала, предприятие, в принципе, ее прошло, сложностей нет. На сегодняшний день, значит, в плане 8 подготовлено 75, 6, это 75% составляет, и где-то подготовлено порядка 80% тепловых систем. Что касается, значит, по установке лечения. Значит, нам были выделены бюджетные деньги на установку 34 счетчиков. Все 34 счетчика поставлены. Мы пытались закрыть одну из кофейных на улице Никиты Головко. То есть там эти 34 счетчика были установлены, приняты. На сегодняшний день как бы, вопросов пока нет для исключения. Здесь сколько мы еще поставим? Сейчас, ряд нюансов?

а? Больше жизни, конечно. Значит, на сегодняшний день э, мы попросили еще установить порядка где-то 40%. Наверное. 40, 40, 40%. Но, Но, ну, более ну, детально я не могу вам сказать, потому что потом, потом ну, соберется комиссия, и ну, более принято решение, где их ставить. Логично было бы да, закрыть уже полностью один как бы, там, район, где мы блокировали реконструкцию, и потом излишек перебросить на другую. По ну, остановлюсь немножко не по постанове там Кадмина, мы должны установить как бы город, я имею в виду стопроцентного все тепловыми щелчками, учетом, как это уже будет видно, это уже будет очень и Евгений, который сможет еще. Что касается реконструкции Кадмина, на сегодняшний день у нас мы ждем окончательный проект Э, на реконструкцию котлов, которым занимается институт иду, да, газа, академии наук нашей значит, столкнулись там тоже мы с определенными сложностями. Ну и по идее на этой неделе, на той неделе должен быть окончательный уже проект подтвержден. Институт работает тоже там два рабочих дня в неделю. Ну вот, и соответственно период отпусков. Вот в этом еще там определенные. Как только у нас все это входит, мы проходим экспертизу планируем мы планируем освоить они не участвуют, начало отопительного сезона и работы по реконструкции, они могут проводиться, потому что сейчас у нас работает один котел, как правило, потом мы... Пускай второй где-то температурный, градусов. Где вот, ну и третий можно запускать где-то 17 градусов. Вот, поэтому ничего не мешает как бы для проведения работ. Значит, э, хочу ниже остановиться на задолженности предприятия заговора на По состоянию на сегодняшний день предприятие заказ должно 38 миллионов, если быть точным, 138 миллионов 12 тысяч. Значит, это те долги, которые образовывались если так правильно сказать десятилетия. с 2005 года предприятие находится под налоговом залоге и под арестом медицинской все активы предприятия с 2005 года ну и соответственно вот так каким-то образом работаем чем это в принципе вызвано вот на сегодняшний день население должно, только население должно, предприятие 9,6 миллионов. Бюджет должен там, 200 тысяч. А что вы сделали, чтобы население эти деньги удержать? Как вы работали с населением? Давайте я как бы закончу, а потом у меня отвечу на все вопросы. Как работали, расскажу. И подрасчетное предприятие на сегодняшний день порядка 540 тысяч. Это вы сейчас напали в суд на долгу за 38 тысяч рублей. Да, У нас уже не очень 38 всего. Конечно, даю. Я попытаюсь объяснить. Почему вот вообще 38, да, и нам предположим, 10? Предприятие убыточное само по себе вопреки. На сегодняшний день, на процессе, и это было всегда. То есть это не было вот сию секунду или сложилось там изначально. Это было Может, очень давно. Для кого я выводы. не рассказываю, чем сдерживались тарифы и так, и так, так далее. и тому подобное. На моменте производства тепловой энергии, получения других оковы, мы получаем минус 11%. Для этого существовала разница тарифов, да, которые там, государство определяло, платило, там, не платило. Вот на сегодняшний день только по населению порядка 2-4 миллионов разницы тарифов государство нам задолжило. Субсидии порядка 400 тысяч тоже не доплатило государство. И так далее. Но все равно не складывается эта сумма. Есть, ну, как бы все, 30, 30, все равно 38 миллионов не получается. Предприятие убыточное. Убыточное было всегда и убыточным постоянно Прив... Приведу вам свежий пример. Ну, пока будет существовать такая коллизия, которая как бы есть. Приведу вам свежий пример, например. Вот, которые по, по постанове, э, которая вступила в силу, значит, на поднятие газа для всех предприятий. предприятия. Нам газ увеличился в для населения на 227%. Вот, 7%. А тариф вырос на 90%. То есть мы не будем сейчас обсуждать это ну, плохо, хорошо, мы просто вот проценты. То есть 227 и 90%. А, ну, уже оно не может быть, как, как мы тут их складывать не будем, уже все равно ничего не получится. И при этом я вам хочу сказать, что тариф на тепловую энергию предприятию с 2008 года не пересматривался. Он корректировался только на газовую составляющую. Никто не учитывал ни рост электроэнергии, ни рост минимальных заработных плат, соответственно, отчисления там, налогов и так далее. Там, вот, элементарные вещи, которые, как бы, так называемые, словно постоянные расходы, которые присутствуют на любом работе любого предприятия. Вот так вот оно корректировалось. Это и влечет за собой на сегодняшний день вот то, что там сложилось, как сложилось. Теперь я готов. Ну, в принципе, вот такая вот ситуация как бы есть на предприятии. Но о, предприятие так работает, скажем так, стабильно тяжело уже не одно десятилетие. В 2005 году Я думаю, это проработает и этот отопительный сезон. Также, там, также будет газ и Что касается газа. С 1 октября нафтогаз инициирует создание значит, новых договоров на поставку газа в разрезе потребителей, то есть это бюджет, там, ну, соответственно, население и так далее и тому как, Какие будут эти договоры, как они будут быть, ну, я могу сказать, ближе к 1 сентября. А а в других сентября. городах такая же? Что? В других городах. Да, на момент ситуация. вчера было завещание, которое скажем, проходило, э, ну, Минрегион розвитку его инициировал, вот у нас Юрий Васильевич присутствовал, по-моему, вот, расскажет. Порядка 160 предприятий на Украине, еще не просто такая ситуация, и у нас в том числе, у нас заблокированы счета. Вот смотрите, по постанове 217-14 года, которая вступила в силу с, июля месяца, значит, часть денег, поступающих на предприятие, на уровне банка снимается. Но это в разрезе как бы, потребителей 90% у нас денег забирают. Те 10, которые остаются, падают нам на расчетный счет, и на него тут же на наложил арест. Ну, соответственно. Все. Эти дети попадают, как бы, юстиции, и списываются. И этих денег хватает только лишь для того, чтобы заплатить ну, заработную плату предприятиям. Все. Не на оплату там налогов, там НДС, там еще чего. Вот этих денег уже не хватает. Вот. Соответственно, такая коллизия законов, которая сложилась, вынудила нас обратиться к премьер-министру. Я писал три письма как бы, премьер-министру по этому поводу, получил от него ответы, и эти от ответы уже Сергей Григорьевич читал, я не доставляю. А могу примерно, скажем, ну, двух словах, долго до, ваше внимание зачитать, например, ответвобильно до резолюции там, секретариата Кабмину э, министра кабину, министра Украины от 4 там, на 7 -го, там, 16 там, может, такой-то, до листа КФ Новомосковск Теплоэнерго от такого-то числа, да? я вивод повідомляє. Наразі зазначений проєкт постанови Кабміну України опрацьовується центральними органами виконавчої влади відповідно до регламентних виборів. Тобто не закону, якщо деякі поступають. На вчерашнем совещании ставился вопрос о том, чтобы как-то растянуть пять 5 лет, там, еще как-то дать там, реструктуризацию таким предприятиям и разблокировать счета. Но разблокировать счета это невозможно, можно сказать, только новые, скажем так, по идее. Разблокировка это все. А? она ничего не даст, да. Новый. Но на законодательном уровне этот вопрос пока не решен. Есть прецеденты при открытии счетов, уголовные дела, ну, и соответственно, так далее. Поэтому все, что могло предприятие скажем, для работы стабильной по готове к отопительному сезону, оно сделано. По претензионной работе, да, сейчас я остановлюсь, на сегодняшний день порядка более миллиона денег по претензионной работе, не низкого, а миллиона денег вы, находится на исполнении исполнительной службы. То же самое, мной была инициирована встреча с исполнительной службой, Юрий Васильевич тоже присутствовал при этом которая не работает. Вот, реально не работает. Я вам скажу даже больше на эту тему. За начальника нашей исполнительной службы за тепло должна 8 миллионов. И на мой вопрос... 8 тысяч. 8 тысяч. Ой, уже <смешно> 8 тысяч. Прошу прощения. И на мой вопрос, а почему он вы конкретно не платите? Говорит, зарплата государственного чиновника мне не позволяет рассчитываться как бы ну, такой глупый ответ. Я уже не говорю о том, что сколько раз скасовывались эти решения, то есть мы на нее подали, да, суд там признал, оно исполнение попало в исполнительную службу, они раз скасовали, там, раз назад, там, и так далее, и тому подобное. От момента подачи заявления и прохождения его в суде, мы, скажем, до исполнительной службы, проходит около года. То есть предприятие постоянно ведет на претензионную работу. На сегодняшний день порядка миллиона денег находится в исполнительной службе. Получили мы? Деньги. Получили мы на исполнение 73 тысячи, а То, есть, не, то есть, нема война, то, то нема там еще чего-то, то скасовывается, то там, ну и там вот так вот возвращается. То просто находится на исполнении. платные, Конечно. А, что конечно, а что конечно. конечно. Ну, конечно. Не так, еще Раз есть? Нет, нет, нет. А да, вопрос. Есть вы не будет, да, да, вопрос. Вот мы ставим я счетчики. Как и вообще система расчета? Никто искать не, не может. Система расчетов будет и здесь Мы за ну, согласно установленной и... национальной комиссии за единицу за ну, Хорошо, но ну, я платил за квадратный метр, да? Сейчас поставили счетчик как система оплаты Смотрите, существует каким образом формула, Существует формула, если более оно интересно, ну, я могу вам предоставить, подойти. То есть и по этой формуле переводится а Это всем все. интересно. Ну, индивидуально да, по Я вам а сейчас, ну, как мне ну, надо рисовать, показать. Сейчас вы ее на пальцах не отрисовали. Да, приходите, я вам... Собирайтесь в комиссии, да, ЖКХ, и задавайте вопросы. Как вам захочется? Существует, делится там, скажем, на количество потребителей, на, ну, вы, выясни, сколько ваших банкирок. будет которые... показания счетчиков снимать? Значит, показания счетчиков будут снимать. Это наши сотрудники и представители, ну, кто там живет. Как, чтобы не было никаких там ну, нюансов, там, больше, меньше и так далее. кто этих представителей будет? Ну, определите уж, пожалуйста. Жители дома, наверное, Но будут. Ну, какие, если есть, не будут, есть головы там, есть еще кто-то, есть понятно. вот такие как бы, инициативные, как э, депутаты да. будут снимать тоже, по живут там. Ну а кто-то же да. должен снимать, если да. они хотят там больше платить. И у меня еще один вопрос. Когда кому-то насчитают, предположим, там, две там чем-то тысячи гривен, я думаю, найдутся люди, которые да, будут да. платить и будут за этим следить. Ну а как? По-другому извините. Я думаю, ее сегодня системы. Что... что значит систему разработать? Что да, вы понимаете по словам это систему это разработать это чего?

Ну конечно, зависит от диаметра щучек. Не затавливай щучек. Ну, как я вам хочу сказать. Не То же, же самое, ко, ко мне обращаться. Пожалуйста, это не секретная друг. информация. Стоимость счетчика проверялась, как бы, и комиссии наши, которые становились. Да, понятно. Причем, еще еще вопросы Вы сказали, что поднялся у вас на 227%. Да, то есть вы получали за что 3 тысячи. У а, по 3 тысячи да, для населения. подождите. А да. как понять? У вас же предприятие. Еще раз объясняю. Ну, в, раз... в разрезе разрез... можете... у меня так. Да, можете... да. в разрезе, например, для населения отдельно, для бюджета отдельно, для религии отдельно, для религии отдельно и для инших поживочев отдельно. Разные котлы, да, у да. вас Причем тут разные котлы. Да, а, да, да, да. Вы Энергии. И мы же платим все по приборам учета тепловой энергии. Абсолютно без никаких вопросов. Тариф у нас как бы известен, мы его закладываем в бюджет, нам Минфин его сообщает. Тариф тоже устанавливается в разрезе потребителей. вопрос да, поселение возникает поселение. другой. Стоит дом, многоэтажный, 70 квартир, ну, 30 да. квартир, ну, автономка, 40 квартир на отопление общее. Плюс подъезды шатан. Ну, во-первых, там, где автономка, там же нет тепла нет, вы получаете за конкретное тепло, то есть вот сколько получили, да. сколько заплатили, да. все, Поэтому разделили на количество. Платить все равно будет индивидуально. Индивидуально жители, не дом будет платить, а индивидуально жители, как вы платили за квадратный метр, так будете за это платить. Да. Так, да. еще вопрос. А что ваше предприятие занимается, для того, чтобы уменьшить потери тепла от вашей котели до дома? Потому что зимой мы все прекрасно видим, что как только человек выпадает, то есть дорожки чистые, где идет тепло. Может и в этом есть проблема у вас? И в этом есть тоже проблема. И в вот, ну смотрите, что предпринимается предприятие. Ну как можно что-то принимать предприятие, предприятие, если арестованный счет? Я не могу зарплату людям выдать. Работаем три дня в неделю. Понимаете, не от хорошей жизни, для того, чтобы не делать ничего. Вы же ремонты проводите, если вот что мы проводим ремонты, смотрите, как происходит. Что Кто вам такое сказал? Кто вам такое сказал? Все изолируется. Там, где, ну, что мы делаем? Мы делаем гидроэксплуатацию. Порвало, предположим. Ну, как оно обычно. Порвало. А как мы ремонтируем? Ну, ремонтируем газ. Ну, вкидываем куски там. Хочется, ну, другого нет у нас варианта, Понимаете? Там, где производятся ремонты, там непосредственно, как бы, производится и, ну, изоляция, закладывается и все. Но! Но! Действительно сети по 40-45 по 45 лет сетям. Да, есть эта проблема. В этом тоже есть проблема. Но плановые теплопотери на сегодняшний день, которые были определены порядка мы не превышаем. Но это не значит, что это правда. Да, как бы, понятно. Поэтому, конечно, в идеале вы абсолютно согласны, что надо делать. Но... Чтобы... не за что. нас да, зовут. Да, еще вопрос. Зовут. Достаточно, да? это вот еще Да, вот это еще